Всем привет! Сегодня я решил сделать костер звездочка и приготовить на нем еду. Бревна должны быть, как мне кажется, любой длины. И должно быть их, я думаю, штук от 5 и больше. Ну, в зависимости от того, какое надо пламя, сколько долго он будет у вас гореть. Я считаю, что мне за глаза хватит вот такого небольшого костра. Сколько он будет гореть, посмотрим. Ну вот, сейчас растопку приготовлю и разожгу костер. Ватные тампоны Ситрухина, вернее, ну эти ватные, чтоб лицо чистить. Кот их порвал, Мишка. Вот он я хотел выкинуть, я взял себе фильтровать на растопку, фильтровать воду. Сейчас попробую разжечь. Блин,
Рука вообще напряг такой, не только в руке, но вообще во всем теле. В здоровой стороне и не в здоровой. Ну как здоровый, относительно здоровый. Даже вот не могу удержать. Топор просто за него придерживаюсь. Не чувствует пальца, вообще ничего не держит. Блин. Из дома вообще не хотел уходить. Вчера собирался пойти. Здоровья нет. Позавчера дождь. Короче, то одно, то другое. Ну, в целом, короче, вот кое-как сегодня. Ну, сначала не хотел идти. Потом думаю, ладно, время еще 10 часов. Дойду потихоньку. Пойму, худеете. Зубчики. Буду надеяться, что разгорится. Ну, должно, в принципе. Хотя пару дней дожди были. Вчера вот, ну, вчера пару часов за день, наверное, был. Вот так позавчера дождь. Короче, все сырое еще. Горит. Ух. Старость не радость, блин. Вот надо, чтоб вот эти вот поленцы загорелись. Я вот такими тесными сторонами постарался положить их ближе к огню, чтоб они запели между собой, как бы будет, ну как батарея будет работать, примыкание, и загорятся, я думаю, поэтому. Ну вот, разгорелся. Блин, комары. Сейчас сначала чаю попью, потом готовить буду. Время, наверное, 3-й час, полтретьего. Часа
полчетвертого начну готовить. Значит, пока посижу, чаю попью, посмотрю, как костер горит, время засеку, сколько у меня этот костерок будет гореть.
2 кусочка мяса съел, наелся. А все боюсь остаться голодным, холодным. Вот еще с собой взял пару яиц. Их я жарить не буду. В рюкзаке одна картошина, одна луковица, одна чесночина. Зубчик чеснока. Ну, на всякий случай пусть лежит. Не тяжелый, можно подыскать. Ну вот сейчас попью чаю. Так что хотел этим сказать. Все время вот постарался взять с собой минимум еды. И все равно лишнее. Ну как бы я съем, конечно. Вот сейчас чаю попью. Потом это все доготовлю, чтобы горяченькое было. Опять поем, чаю попью. Ну, как бы, вот уже не 1 год пытаюсь не брать с собой лишнюю еду и так далее. И все равно не получается. Вот. Поменьше беру. А углевод все равно не могу. Ну уже близко к намеченной цели. Есть на самом деле такая цель брать с собой столько, сколько нужно. Ну, чуть-чуть побольше, чуть-чуть запас там. Ну, мало ли что может быть в пути. Тем более я здесь недалеко, дом в 1,5 километра от меня. Ну а костер, вот на нем хорошо готовить, я заметил. Регулировать пламя можно, вот эти вот друг на друга положил бревна, пламя сильнее, растащил их, пламя меньше. Вот покажарю. У меня получился как медленный тихий газ. Ну, бревна растащены. Вот сейчас буду чай кипятить, бревна друг на друга наложу, чтобы разгорелось. Сейчас просто тлеет. Ну, если помахать там источником, то загорится. А когда буду чай, кипяток греть, просто на себя положу, опять же повторюсь, загорится, быстрее закипит. Короче, регулировать можно костер. Ну и вот сколько я такие небольшие чурочки нарубил. И я думаю, что они у меня еще даже останутся. Я, конечно, попытаюсь их сжечь. Но не знаю, вряд ли успею. Потому что они по мне так очень долго горят. Да, еще надо было кору с них содрать. Кора осталась поначалу. Ну или иногда вот попадается кора и начинается дымовал. И во-вторых, кора, ну, еще сырая. Из-за того, что она сырая, она, ну, сами бревна в полежке хуже горят. Ну, естественно, потому что она сырая, они еще и дымят. Ох! Блин. Привычка у меня руками переворачивать. Вернее, рукой. Анька вчера закрывала перцы фаршированные. Ну, вернее, не закрывала, а делала. Она наделает там из 5 килограмм, допустим, из пакета перцев. Набьет в морозилку, а потом мы едим, когда захотим. Варим просто. Прикольно. А вот эти вот остались. Их с собой взял. Жопки от перцев. Ну и дома на их жарю тоже. Как бы тот же самый перец. Ну, только не идет на эти голубцы. Ну, не на голубцы, на перца.
Или хотел чаю попить. Ой. Ой. Вот друг на другу положить. Вот так вот. Блин. Немножечко помахать, поддуть, и разгорится хорошо. Вот про что я говорил. Потом, когда буду готовить, сковородку поставлю, у меня будет маленький огонь и ровная площадка. Я как-то крылья. Ну, короче, звездочку эту растяну, чтобы она была ровная и просто тлела. И буду на ней готовить дальше. Подустал. Рука, как же спасика усилилась. И так была сильная. Попозже порублю, пойду мясо посмотрю. Его жарю. И решил перерубить это полено. Опа. Сейчас попью чая, пойду еще чуть порублю. Думаю, еще 2 подхода и перерублю. Что-то вообще себя фигово чувствую. Или сейчас плачусь. Задыхаюсь. Но я не заметил, что отдышка, слезы вот льются. Тело напрягается, и я вот начинаю задыхаться. Ну, отдышка появляется. Некоторые, ну, в комментариях, что так дышишь тяжело, как будто марафон пробежал. Потому что сдавливают все вот здесь, в ребрах. Увеличивается спастика. Ну, она не только в ноге и в руке есть, повторюсь, а меня беспокоит больше всего в ребрах, в спине, во внутренних органах. Вот глаза, кишки и все такое. Мало у кого такое есть, но я думаю, что есть. Поэтому некоторые даже не знают, что такое бывает. Я вот, к сожалению, знаю. Ой, блин. И вот когда начинает спастика увеличиваться, вот и начинается все.
Ну, не только в руке и в ноге, а во всем теле. И мало того, что, ну опять же повторюсь, что во внешних, ну, рука, нога, так еще и внутри, глаза, кишки, короче, все напрягается. Вот у меня, скажем, левая рука, левая половина, я, ну, больная правая, ну и задела чуть левую часть. У меня когда начинается спастика, то она здесь вообще бешеная, на этой стороне, на правой. А вот на этой, на левой, на здоровой, она тоже есть. Тоже. Но она как бы фигня по сравнению вот с этой. Ну есть, напрягается сильно сторона. И... Ой, сильно. Напрягается сторона и... Ну, медленно расслабляется. Ну, когда отдыхает, расслабляется. Ну, происходит это не так быстро, как, вот, допустим, раньше, а чуть-чуть медленнее. Короче, заметно, что что-то не так. Пойду дальше рубить. Не мой сегодня день, чтоб рубить. Да вообще, чтоб что-то делать. Ну, попытка не пытка. Такими темпами я буду до утра рубить. Еще дерево я выбрал такое, не легкое, скажем так, оно сырое, тугое. В следующий раз возьму топор и порублю. Фух. Ждать, пока полностью костер прогорит, я не буду. Вот сейчас посижу, попью чаю, складываю дрова покучнее, пока пью чай, чтобы они прогорали. Сколько успеет прогореть, столько успеет. Остальное все, воды у меня чуть есть. Залью водой, раскидаю. В общем, потушу. Ну а на экране напишу по времени, сколько он горел. Вернее, горело то, что у меня было. Ну и вот сколько осталось, половина, наверное, из того, что было. Что еще хотел сказать? Костер. Ну, буду я им пользоваться? Да нет, конечно, не буду. Специально его жечь. Ну да, можно немного отрегулировать, как на газовой плите. Если что готовить, туда удобно. Просто для готовки. А для всего остального, ну, тепла от него нету. Вот летом для готовки его жечь днем. А ночью я, по-моему, не стал бы жечь. Короче, я в нем вижу потенциал. Только чтоб еду готовить. Ни на что другое он бы мне не пригодился, я думаю. После этого по дороге домой увидел сыроежек много. Солнышко красивое. А я иду домой.
Мяу. Пойдем так же, как и пришли. Ой, блин. Хотел бы руками поменяться, но этой рукой снимать не могу. Больной. Топор легче таскать, чем на кнопочку, чем телефон держать. Блин, скользко здесь. Даже дождь у нас вчера небольшой был, позавчера большой. Вот скользко. Вон пацаны здесь на мотоциклах катаются. Ну, буду телефон набирать, чтобы рука была свободна, если буду падать, чтобы было на что опереться. Всем пока.